Столицу ждет катастрофа, полная блокада города, проблемы с продовольствием начнутся в ближайшее время. Кремль выводит технику с фронта, серьезные потери вынуждают Москву на отчаянный шаг. Получится ли избежать полного разгрома? Уникальное уничтожение. ВСУ поставили рекорд, который трудно будет побить. К такому в российской армии не были готовы. Удар по НАТО украинским беспилотникам – резкое предупреждение из Киева. Первый случай со смертельным исходом. Обнаружен новый вирус, от которого нет спасения. Чемодан, вокзал, а дальше граждане России готовятся к массовому исходу. Об этих и других событиях к утру понедельника 3 августа. Понедельник, в эфире «Нехта». Открываем новую неделю с самыми важными новостями к этому часу. Для вас работает Олесь Корниенко. Начинаем. Кремль спасает свою вооруженную группировку от полного разгрома. Москва перебросила большое количество техники на направление, на котором противник заставил россиян буквально бежать. Как сообщает BBC, партию бронемашин и грузовиков из РФ доставили в Мали. Тут российские наемники из африканского корпуса и вооруженные силы местной хунты в последние месяцы несут серьезные потери в боях с повстанцами. С апреля они были вынуждены оставить несколько населенных пунктов. Именно на фоне этих неудач Москва решила срочно усиливать свой контингент. Есть и еще один интересный момент. Если бронетехнику отправляют в Африку, значит, ее пришлось снять с другого направления, а это может оказаться хорошей новостью для Украины. Каждый бронетранспортер или грузовик, ушедший в Мали, уже не сможет воевать против ВСУ. Тем временем в Украине путинская армия поставила новый разрушительный рекорд. В июле захватчики выпустили по соседней стране 376 ракет. Это самый высокий месячный показатель с начала полномасштабной войны. И он вдвое больше, чем в июне. Такие подсчеты опубликовало агентство France Press на основе данных воздушных сил Украины. Главной целью ударов вновь стал Киев. При этом украинское ПВО продолжает эффективно сбивать большинство дальнобойных беспилотников, однако с баллистическими ракетами ситуация гораздо сложнее. Только за июль Россия применила 126 таких боеприпасов, и по данным France Press украинским силам удалось перехватить менее трети из них. Именно поэтому президент Владимир Зеленский добивается дополнительных поставок ракет «Петріот». Ракети для «Петріотів» у світі є. Ракеты для «Патриот» в мире есть. Важно, чтобы партнеры приняли это политическое решение. Решение о передаче необходимых комплектов. Соединенные Штаты Америки знают, что нам нужно. В Европе знают, что нам нужно. Антибаллистические ракеты должны защищать людей, а не лежать на складах. И каждый день отсутствия такой важной помощи – это возможность для России убивать наших людей. Однако после встречи с украинским лидером президент США Дональд Трамп отказался предоставить Киеву лицензию на производство этих перехватчиков, заявив, что Вашингтон должен быть очень осторожен с передачей столь чувствительных военных технологий. Но не только Киев ждет тяжелая зима из-за ракетных обстрелов. Как пишет экономист Вячеслав Ширяев, цитирую, «Москва готовится сидеть без света». Ширяев обратил внимание, что правительство неожиданно запретило майнинг криптовалют в Москве и Московской области. По его мнению, это может быть связано с опасениями по поводу устойчивости энергосистемы на фоне возможных украинских ударов по ключевым подстанциям. Согласно постановлению правительства, запрет на майнинг вступит в силу 15 августа. Ранее подобные ограничения действовали только в энергодефицитных прифронтовых регионах России и на оккупированных территориях Украины. Ширяев считает, что наиболее уязвимым элементом московской энергосистемы являются высоковольтные распределительные устройства, заменить которые в случае повреждения будет крайне сложно. Удары ВСУ быстро разрушат объединенную энергосистему страны, заставят остановиться поезда, затормозят подвоз техники, боеприпасов, провианта на фронт. Правительство РФ прекрасно понимает, что ждет страну осенью, но предупреждать население и бизнес никто не собирается.
По версии Ширяева, именно поэтому власти заранее пытаются снизить нагрузку на энергосеть. Однако официально российское правительство связывает запрет майнинга с необходимостью обеспечить стабильную работу энергосистемы и не упоминает угрозу возможных ударов. Всех, кто не умеет работать, в армию и на южную границу, в лес. Лукашенко планирует усилить свою армию не только отрядами тунеядцев и ополченцев, которыми НАТО, а тем более ВСУ, можно скорее насмешить. Один из военачальников диктатора проговорился и выдал, по сути, государственную тайну. Командующий силами специальных операций Беларуси Александр Ильюкевич по случаю Дня десантника разоткровенничался и рассказал о формировании новой 37-й отдельной десантно-штурмовой бригады. Уже на сегодняшний день сформировано ряд воинских частей и подразделений, уже призваны личный состав, уже набраны офицеры, и идет уже плановая подготовка их к применению по предназначению. В следующем году мы планируем уже осуществить передислокацию этих подразделений воинских частей в свой пункт постоянной дислокации. Таким образом, в Беларуси будет уже 4 десантно-штурмовые бригады. 103-я базируется в Витебске, 38-я в Бресте и 5-я в Марьиной Горке, недалеко от столицы. А вот новая 37-я бригада будет переброшена под Гомель, то есть будет базироваться всего в 40 километрах от украинской границы. Тем временем Кремль может готовить новую опасную провокацию. Как сообщает Милитарный, РФ, вероятно, уже использует захваченные украинские дальнобойные беспилотники, чтобы выдавать собственные атаки за удары ВСУ. На эту версию указывают кадры, опубликованные специалистом по военным технологиям Сергеем Флешем Бескрестновым. Аналитики обратили внимание, что перехваченный беспилотник внешне очень похож на украинские дальнобойные дроны FP-1 и FP-2. По словам Бескрестнова, российские военные действительно собирают уцелевшие украинские БПЛА, ремонтируют их и готовят к будущим операциям. Неужели кто-то считает, что загадочными БПЛА над Европой были и будут суперкамы и орланы со звездами на крыльях? Очень важно, чтобы мировое сообщество все это понимало. Именно так и ведется современная гибридная война. Ранее подобное предположение высказывал и министр обороны Польши. Владислав Косиняк-Камыш предупреждал, что Россия могла захватить значительное количество украинских беспилотников и использовать их для провокаций против стран НАТО. Цель таких операций, по его словам, создать впечатление, будто атаки совершает Украина, и спровоцировать политический кризис между союзниками. Тем временем бойцы ВСУ снова переписали учебники военного дела. Очередной рекорд, который наверняка будут разбирать курсанты военных академий по всему миру. Украинские пограничники уничтожили российский разведывательный беспилотник «Зала» Z-20 на рекордной высоте 6858 метров. Россияне специально запускали дрон почти на 7-километровую высоту, рассчитывая, что он станет недосягаемым для украинской ПВО и операторов беспилотников. Но расчет не оправдался. Операторы «Стинг» 105-го пограничного отряда сумели достать цель там, где ее считали практически неуязвимой. Это новый абсолютный рекорд подтвержденной высоты перехвата российского беспилотника украинскими силами. Предыдущий рекорд, установленный бойцами подразделения «Лазарс Групп» Национальной гвардии Украины, продержался всего несколько дней. Тогда «Зала» Z-20 была сбита на высоте 6400 метров. Похоже, украинские военные уже превратили обновление подобных рекордов в хорошую традицию. Только мы начали забывать о масках и уколах, и вот на горизонте нарисовалась новая напасть. Очередной опасный вирус, от которого нет ни вакцины, ни лекарства. И не в Азии или Африке, а в США. В Нью-Йорке впервые зарегистрировали случаи заражения вирусом бурбон, сообщает Fox News. По данным телеканала, инфекцию переносят клещи-звездочки, ареал которых постепенно расширяется. Симптомы заболевания включают высокую температуру, сильную усталость
обнаружилась сыпь, головную боль, боли в мышцах и тошноту. Из-за того, что вирус трудно диагностировать, часть случаев может оставаться незамеченной. Первый случай заражения вирусом бурбон был зафиксирован в 2014 году в американском штате Канзас и закончился смертью пациента. С тех пор заболевание связывали еще с несколькими летальными исходами. Нет-нет, такой бурбон мы точно не заказывали. И новый разворот в истории с похищением и убийством сына украинского авторитета. В поле зрения следователей попал ветеран одного из прославленных подразделений ВСУ. В Киеве задержан бывший боец «Кракен». Его могут подозревать в причастности к убийству Игоря Комарова на индонезийском острове Бали. В Киеве задержали Глеба Новостройного, который 4 года служил в штурмовой роте «Кракен», а в прошлом году был уволен со службы по состоянию здоровья. Глеб – футбольный фанат Днепра и с первых дней полномасштабного вторжения встал на защиту Харькова. Игорь Комаров, которого в СМИ называют сыном криминального авторитета Сергея Комарова, был похищен на Бали в феврале. За него требовали $10 миллионов выкупа, а в сети появился ролик, где похищенный утверждал, что контролировал сеть мошеннических колл-центров. Позже стало известно о его гибели. Граждане РФ готовятся к массовому исходу из популярной страны Европы, из Черногории. Пока это видно по одному параметру. Гости с Востока начали активнее продавать купленную ранее недвижимость. Как пишет «Коммерсант» со ссылкой на аналитиков рынка, количество объявлений от российских собственников в конце июля выросло на 10-15% по сравнению с прошлым годом. Одной из причин эксперты называют решение властей Черногории ввести визовый режим для граждан России с 1 ноября. Правительство страны объяснило этот шаг необходимостью привести визовую политику в соответствие с требованиями Евросоюза. По данным участников рынка, многие россияне покупали жилье в Черногории для получения вида на жительство. После введения виз пользоваться такой недвижимостью станет сложнее, что, по мнению экспертов, и подтолкнуло часть владельцев к продаже. По оценке компании Tranio, в 2025 году недвижимостью в Черногории владели около 4,5 тысяч граждан России. Это вторая по численности группа иностранных собственников после сербов. Спасибо, что досмотрели до конца. Приглашаю на вечерний выпуск.